22 июня 1941 года началась Великая Отечественная война, в ходе которой погибло 27 миллионов человек. Десятки, сотни тысяч содержались в концлагерях и страдали от голода в тылу. Значительную часть жизни унесли годы послевоенной разрухи. Это был жестокий урок, позволивший мировому сообществу понять, что война не может быть благом, независимо от того, кто и почему ее начинает. До сих пор неизвестно, сколько солдат участвовал в Великой Отечественной войне. Архив продолжается дополняться новыми сведениями о тех, кто стоял на защите Родины. Судьба многих солдат, павших на фронтах войны, поныне так и остается неизвестной. В этом году мероприятия ко Дню памяти и скорби начались в 5 утра в парке 30-летия Победы. Здесь был организован спортивный беговой супермарафон. Дистанция забега более 80 километров. Маршрут супермарафона от сквера Победы до древнего городища Аркаим. Принять участие решили 3 спортсмена, самому старшему из которых 52 года. В марафонах на такие большие дистанции вы участвовали до этого? В Москве, Уфе, 6 марафон бегал. Где бывает марафон, там участвую. С 4 класса занимаюсь. Главная тренировка, главное здоровье. Я решилась, потому что этот день посвящен войне, поэтому мой прадедушка служил тоже, и другие люди, поэтому хочу посетить этот марафон этому дню. Я думаю, дистанция довольно такая длинная, 80 километров. Будет интересно. Я давно мечтал об этом, как бы бежать так длинными дистанции, с остановками, с отдыхом. Перед началом забега все участники акции, организаторы, спортсмены и гости мероприятия традиционно возложили цветы. Внимание! На старт! Марш! На вопрос, почему забег состоится до городища Аркаим, организаторы ответили – на основании истории. У Гитлера были весьма специфичные задачи, которых он хотел добиться в ходе войны. Предводитель фашистской Германии хотел добраться до Аркаима и построить там столицу своей якобы будущей империи. Поэтому и конечная точка супермарафона будет именно здесь. Спортсменов в черте города сопровождали члены молодежного парламента. В первую очередь мы победили в Великой Отечественной войне потому, что была сила духа у нашего народа, советского народа, отвага, мужество. И вот ребята, которые 3 человека из нашего города бегут сегодня полумарафон, вот они, наверное, и всем нам являются примером того, что насколько нужно быть выносливым, насколько быть нужно крепким и духовно, и морально. И вот мы, молодежный парламент при Совете городского округа, тоже преследуем цель пропаганда здорового образа жизни среди молодежи нашего города. И своим примером хотим показать, что не нужно стоять в стороне от подобного рода акций, присоединяться к ним и показывать то, что нам не безразлична в первую очередь Великая Отечественная война. За состояние спортсменов можно не беспокоиться. Необходимый набор медикаментов, запас воды имеется у сопровождающих. По предположению, атлеты доберутся до конечной точки к 7 часам вечера. Данил Алибаев, Радмир Исангулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.